Представляем вашему вниманию новое видео от компании Avers Agro. Обзор ротационной бараны Green Star 9 метров евро со сменными зубами John Deere. Назначение ротационной бараны. Разрушает монолитную корку на почве, особенно эффективно для кукурузы и подсолнечника на ранних стадиях всходов. Мульчирует верхний слой и закрывает влагу, насыщает почву кислородом и азотом. Уничтожает сорняки в стадии белой нити. Не травмирует растения высотой до 15 сантиметров. Может использоваться для междурядной обработки растений, для чего нужно снять мешающие обработки секции рабочих органов. Может использоваться по сплошному посеву и многолетним травам. Преимущество и конструктивные особенности. Обслуживающий персонал один человек. Агрегатируется с тракторами от 90 лошадиных сил. Междурядное расстояние регулируется от 10 см. Рама выполнена из цельно тянутой бесшовной трубы 140 на 140 мм. Стойка ротационных колес выполнена из цельной трубы 50 на 50 мм без сварных швов. В узлах трения применяются втулки из специального композитного материала, не требующее обслуживания. Авторская разработка компании Aversagro Конструкция секции с рабочими органами позволяет копировать рельеф почвы и обеспечивает одинаковую глубину обработки. На каждую звездочку устанавливается по два закрытых, необслуживаемых подшипника от компании SKF, дополнительно защищенных пыльниками. Зубья бараны Green Star изготовлены из качественной закаленной стали. Конструкция рабочего органа обеспечивает быструю замену зуба или всей звездочки в полевых условиях. Сменные зубья крепятся высокопрочными болтами и самоконтрящимися гайками. Секции рабочих органов 40 штук, рабочих органов 80 штук. Глубина обработки от 30 до 70 мм. Рабочая скорость от 15 до 20 км в час. При переходе из транспортного положения в рабочий и назад используются два гидроцилиндра. Ширина ротационной бараны в транспортном положении 2,8 метра, что соответствует евронормам по транспортировке сельхозтехники. Ротационная барана может дополнительно оснащаться турбодисками для использования по пожневым остаткам как измельчитель, скребницей для избавления посевов пропашных культур от нитевидного сорняка, им костями для сыпучих и жидких удобрений. Более детальную информацию по ротационным боронам Green Star вы можете получить, позвонив по телефону в описании к видео. Подписывайтесь на наш канал и смотрите свежие видео от производителя сельхозтехники компании Aversagro.